Вы там участвуете в прозоре, но, но не смейте. Заключу. А там вот, сами и участвуют. Смейте. Я не быстренько не звонили о смете. Потом, я, потом я, так это же то, что я делал, для примера. Потом пошел в Арану Канадский, говорит, вы же включите запад, письмо на Ашурка, на нее. запад проверил, все зашло, все зашло депутатское. Все. И типа, потом поставили вопрос на голосование. голосование. Мы так же самое делали. Так я Нет, вам об этом говорю. Поставили. Те 600 тысяч, которые а вы мне написали, понять. они уже и по сессии прошли. Зачем вы их сюда пишете? Стоп, стоп, стоп. Это написал распорядок, с которым вы, работали. И -то, и -то ты сейчас, серьезно, подождите. подождите. Вы с распорядком можете Ну Сейчас, Ирина, ну можно работать? Выдели, сейчас. сейчас, дайте, сейчас. дайте как голове ответить. Ну, я не представляете? А А нас сидит, сколько проектов у нее не организовано, 42 человека с ним выяснять это шикарь. Ну это человека вообще нет. Не надо поднять какие были заявки. Правильно объединить депутата Пришел депутат, он больше знает, чем у нас, которые потратили 10 минут. Другими словами, что из этих всех депутатских западов мы не выделили ни копейки. На ремонт дорог выделили. Кому повезло попасть в том, что у вас слушается тот список, который дороги так будут делаться, то теперь себе принесет орден, что это ж я. Вот и все. Моих работ вообще нет. Давай, 13 мая, 23 вам ответ. не ответили. Ее работа даже вот в этой бумажке нет. Почему? Вообще не Ответ был Светлана Евгеньевна, что выходит, на этой сессии будут рассмотрены все, все ваши желания. Какие да. Еще раз, они же вас смотрят. Не А кто? где они? Вам же никто не обещал принять положительное решение. Почему не обещают? Деньги выделены вперед. Так, смотрите. Валерий. Вы сказали, да что, это, что, что, что ваш я вопрос не рассмотрен. Я, я его предложил поставить нет, на голосование, покажи, на рассмотрение. Так, еще раз. Девчата, давайте, давайте это на Когда вы предложили Послушайте. поставить на Александр голосование? Александр Васильевич, в начале совещания Виктор Андреевич Панков сказал, что каждого будут в ближайшее время приглашать индивидуально. А да. Спасибо, это мы должны его приглашать, а не он нас. Вы не путаете грешность с праведным. Его приглашать. Не, не надо интуально, я ходил. уже проработал. Не надо меня куда приглашать. Спасибо, Спасибо. Ваше Вы мнение мы учтем, Марина. Спасибо. Ну, смотрите, мы не может не рассматривать. Валерий Власенко, сразу что его вопросы не рассмотрели, хотя обещали. Я... Это индивидуально. Посмотрите, ну, он говорит, <свист> что <большой>. обещали, не <свист> рассмотрели. Я предлагаю, Разрушал. поставить вопрос на голосование, не рассмотреть. Другое <свист> дело, что положительно ли, по... или отрицательно, это же член комиссии зависит, Валерий. И все предложение. Ну, я же предоставлю. Зачем это все было сделано? Так, чтобы, вы не чтобы, вопрос, чтобы решить какие-то, ну, подождите, чтобы решить какие-то определенные социально-экономические вопросы в этом кто городе, локально привязанных к этому. кто Александр Александрович, у меня есть предложение. Да. Да. Не, не, мы не освободимся с этим вопросом. У нас сегодня рассматриваем наружное на, на, на дорожное освещение. освещение. Да. У меня есть предложение членам комиссии выделить по обращению власти 193 тысячи сегодня на наружном освещении. Все, остальные вопросы дальше будет обсуждать. Остановка петлю, нужна. Конечно. Тысяч, потому сейчас, куда, давай, это, давай, сейчас, давай, Поэтому просьба такая. Не делать 10 числа сессию, а сделать в понедельник и все наши запыты включить. Уважаемый Денис Викторович и Светлана Евгеньевна. Расположено 500 тысяч, выделили и забыли. Еще раз, вы сказали принести до да, какого? 11 мая все наши забаганки отработанные с распорядителем денег. Отработаны. Да, не отработали. Если нет денег, вы мне сказали нет денег. Переносите сессию, включайте и дальше делайте. Остановки не рассматривали. Надо рассматривать тогда. 500 тысяч, все, вы Давайте тогда скамейки, 300 по городу. скамейки поставим. Если они есть в депутатских западах. Сказали 500 тысяч, делаем 500 тысяч. не дает возможности кидать вам на карточку, чтобы вы потратили у себя на участке. Смотрите, ребята, коллеги, у нас 26 миллионов. 22 расписания, 4 осталось. На а что 22 расписывали? А на что расписывали? Александр Васильевич, забудьте за это забудьте за и вот этот вот бюджетный... Члены комиссии проголосовали за распределение 20 Вы сказали, там включены все ваши вопросы. Нет, стоп, никто говорил. Я Как не говорил? Верните мэра в зал. Верните мэра в зал. Я сказал, что я предлагаю... Какой вы маслите пальчиком, мужчина? Зачем же раскачивать? Что раскачивать? 6 числа сказали, встретимся и по каждому депутату будем общаться. А теперь мы потом будем общаться. Послушайте. Началось они говорить из что есть спец есть что-то проработано распрядоком на основании работы с депутатами. Я предложил сразу, учитывая, что вопросов будет много, а перечень большой. Я предложил пройти по тем вопросам предложить членам комиссии проголосовать каждый вопрос, который есть, который на усмотрение исполнительной власти был по тем или иным причинам, включен, на том или ином основании включен, члены комиссии проголосовали. Таким образом, сегодняшнее заседание комиссии распределила 22 миллиона из 26 свободных. Теперь мы вот перешли к рассмотрению не включенных вопросов, которые исполнительная власть не включила. Вопрос, почему исполнительная власть не включила наши депутатские запреты. Я смотрите, еще раз есть 42 человека, которые выстраивают приоритеты, понимаете, у ну, каждого свой приоритет. Валерий, Конечно. Смотрите, На вы которые выделили по 500 кто тысяч. Кто Валерий, будет смотрите, воплощать, вам смотрите, сказали, неосвоенный секс. Они не а успевают, успевают освоить то, что им выделили. Так, так, что И что вы сейчас наводить. Зачем тогда вы устроили секс с этими 500 тысячами? Зачем вы это все сделали? Объясните, зачем? Кто-то сказал, что вам не Я, если кто-то помнит, я была категорически против вот этого озвучивания, что 500 на каждого депутата и каждый будет... в процессе депутатского общения, чтобы все понимали. Кто-то сказал какую-то фразу, давайте найдем принцип справедливого отношения к округам. К округам, да. Когда начали поселка выделять... Приоритеты, приоритет установил депутат для своего округа. В процессе депутатского общения родилась эта идея. Потом кто-то из депутатов начал оперировать какими-то суммами. 300, 400. Потом прозвучало из чьих-то УС 500. Никто не помнит, из чьих. Я точно не помню. Я не в порядке, было потом, что это как правило, Андрей Александрович, абсолютно системного подхода. Да, это То есть все было в ручном шесть. режиме каламбурно, сумбурно и быстро. Кто а пошел, каждый пошел своим путем. Я там о своем пути рассказал, а кто-то пошел другим путем. Но ну, сегодня комиссия это все рассмотрела. У нас осталось 4 миллиона гривен.